Комментатор Василий Уткин прокомментировал слова форварда Арсенала Артема Дзюбы, который назвал его жалким. «Дорогой Артем Дзюба, больной поправится, пьяный протрезвеет. Один мужик даже, я не верю, но многие верят, воскрес, было дело. И только дурак останется дураком навсегда. Артем, Артемушка, ты назвал меня жалким. Ты, которому твой клуб платит за то, чтобы ты за него не играл, и ладно бы в первый раз в жизни, так нет, в четвертый, ахахах, за сим замолкаю. Черти с младенцами не связываются», — написал Уткин в телеграм-канале. Дзюба выступает за Арсенал на правах аренды из Зенита. В трех матчах за тульский клуб Дзюба забил 3 гола. Будь в контакте со спортом.